16 година 30 хвилин мы збираємося для того, чтобы представить стартап шоу с нас капетривот нового лавика. И, и Сани открывает секреты о том, как снять на смартфон собственное кино и при этом еще и победить в кинофестивале. Американские полисмены это их фейл из селфи. Какое будущее укра... украинского кино? Мы обо всем об этом говорим с нашим гостем. Денис Иванов. Кінопродюсер, директор Артхаус Трафік, першої української компанії, яка 11 років тому почала привозити в Україну артхаусне кіно. Саме у студії знаходиться Денис Іванов. Щодо смартфонів, як ми знаємо, більше 6 мільярдів смартфонів існує у світі. Ними використаються люди. І, звичайно, вони можуть усі знімати кіно. Як ви вважаєте, що потрібно мати людині, окрім мозоку і смартфону, для того, щоб зняти кльовий фільм? Ну, вы знаете, эм, все-таки, все-таки нужно какое-то образование и, конечно же, работа над этим, потому что легкость, которая сейчас можно взять любое как бы устройство, да, будь то там телефон или цифровую камеру, и сделать, чтобы была красивая картинка, было слышно звук, это потрясающе. У нас количество фильмов, если вы говорите там про телефон, даже количество выходящих фильмов э, в десятки раз превышает то количество, которое было там 10 лет назад, там 20 лет назад. И как мы видим, хорошего шедевров-то не так много. Почему? почему из 6 миллиардов, ну, то есть, айфонов, ну, то есть, которые вы перечислили, ну, почему мы не видим до сих пор гениального какого-то фильма, почему там не появился какой-то Чарли Чаплин? Ну, как бы, наверное, дело все-таки не в технике, дело где-то лежит совершенно в другом. В этом смысле фестивали, они играют очень важную роль, да, вот если да, даже говорить о фестивалях там мобильного кино, которых есть великое множество, любые короткометражные фестивали, они тоже могут принять кино. Мы на это можем например, он проходит в Австрии и с 2011 года «Крокуя», и там, представляются два разных типа конкурсов и при этом эти можно заработать один, одну тысячу евро при этом Original iPhone film festival но ну, это понимаю что это но почти как реклама для просування iphone там мають брати участь фільми фильмы которые сняты на iPhone и там а... есть несколько номинаций именно и музикальне видео представительське, і художественный фильм документальный фильм то есть несколько вот вариантов а но вопрос как раз это не убивает ага. индустрию киноиндустрию нет наоборот то есть все что касается фестиваля що что -то... Такой фестиваль это по сути дела выбор, э, выбор фильмов э, которые сделали уже эксперты ага. до этого то есть тебе не обязательно смотреть 6 миллиардов видео от 6 миллиардов телефонов ага. тебе достаточно посмотреть то лучше что за тебя уже сделали М -м -м. в этом смысле фестивали они формируют и вкус ага. и формируют определенную культуру а можно по вам ведоме фестивали мобильного кино вы знаете, как я сказал, фестивали, собственно, мобильного кино, их великое множество. Есть Mobile Film Fest в Париже. В принципе, крупные короткометражные фестивали, они тоже принимают фильмы, снятые на iPhone, если это действительно кино, а не домашнее видео, которое посмотрит 10 человек на, на, канале YouTube. Вот. Но если это кино и э, съемка айфоном является спецэффектом, не только там вот единственно возможным снятом, а это спецэффект, это какой-то ну, инструмент, наверное, это такие фильмы могут попадать. Надо это, будь ласка, нашим глядачам, як ведь снятый фильм на мобильный телефон. Для начала я бы дал пораду глядачам посмотреть немножко хорошего кино и разобраться, почему оно такое хорошее. Ну, то есть, ну вот, и, конечно же, попытаться снять. Ну, я свой первый фильм снял в 12 лет, хотя тогда не было телефонов. 12? расскажи подробнее, о чем. А, был? У меня у меня была 8-миллиметровая камера, и мы с друзьями сняли фильм под названием Ниндзя. Потом мы сделали его ремейк Ниндзя 2. Вот. У нас был сценарий, у нас были хорошие, плохие люди, были какие-то бои. Ну, то есть тогда казалось, что это кино. Мы посмотрели, да, действительно, это кино. Можно порады как раз глядачам, как потрапить на фестиваль. Ведомый фестиваль, который разглядает как раз авторское кино. Не имеет значения уже смартфоны, не смартфоны. И как mm -hmm. на нагороду? Вот, ну вот как раз сейчас там поступила буквально недавно новость о том, что фильм Мирослава Слобошпицкого «Племя» был выбран в конкурс недели критики Каннского фестиваля. Это первый фильм режиссера, которому уже там под 40 лет, на который он, как говорит сам, тратил 10% своей жизни. То есть он снимал его 4 года. До этого он снимал короткометражки. Да, до этого он учился, до этого он читал, до этого он несколько раз сталкивался, проходил через какие-то... Если вы действительно хотите попасть на фестиваль, то, конечно же, это произойдет не вот как на волшебном телевизоре стартап, оп, и все. Нет, на это надо, наверное, положить в жизнь. Хорошо, если я желающий просто попасть и посмотреть все эти короткометражки и фильмы, снятые на айфон, что мне для этого делать? Куда обращаться? Кому звонить? Ну, на самом деле, у вас, наверное, есть соцсети. Я думаю, что ваши первые зрители, конечно же, будут находиться там. А дальше просто Google, Film Festivals, Mobile, Shorts, Search. Вот так все просто через Google Поисковик мы, словами, делать просто кроки, а не сидеть на канапе. Спасибо, Денис, большое. Для нас Спасибо было вам. очень важно узнать, что все же есть перспектива развития и в нашей Украине. Есть множество талантливых и творческих людей, которые будут нам помогать а, развиваться творчески. И дальше мы хотим сказать, что все же в следующей программе мы расскажем про велосипед-капсулу, которая способна двигаться на скорости 140 км в час. Про полицейских, которые заработали свои власти. Социальные проекты селфи у Twitter. И, конечно же, о том, что у нас разыгрываются призы, не стоит об этом забывать и смотреть нас до конца. Обязательно нужно до встречи через, через час.